Казахские женские ювелирные украшения, созданные мастерами-зергерами, когда-то пользовались большим спросом, который определялся не только красотой, но и символической значимостью, связанной с народными обычаями, обрядами, религиозными представлениями. В старину мастерам отдавали за один браслет одну овцу, годовалого жеребенка за конскую сбрую, от 1 до 8 овец за наборный пояс, 40 овец за полный комплект женских украшений. Разнообразные технические приемы применяли казахские зергеры для изготовления ювелирных изделий. Часто для отделки украшений применяли насечку. На очищенную напильником поверхность предмета наносили резцом сетку углублений, а затем накладывали тонкие пластинки из серебра и вбивали их в основу. Филигранные работы выполнялись только по просьбе богатых клиентов. Ювелиры знали технологию изготовления сквозной, накладной, бугорчатой филиграни. Из расплавленного серебра выковывали проволоку, которую затем протягивали через отверстия разного диаметра, пробитые в куске железа. Из проволоки выгибали нужную форму. В сквозной филиграни части узоров соединялись пайкой, в накладной и бугорчатой напаивались на металлический фон. Широкое распространение получила также техника зерни. Расплавленное серебро смешивалось с толченым древесным углем и выливалось на железный лист, где оно застывало в виде мелких серебряных шариков, которые после остывания очищались от угля и припаивались к поверхности изделия. Казахским зергерам было известно несколько способов чернения серебра. Простейший из них состоял в том, что в бороздки, сделанные в поверхности изделия, вбивали проволоку из сплава свинца, меди и серы, а затем изделие нагревали. В результате нагрева на узоре и на основе изделия выявлялся черный цвет. Часто ювелирные изделия инкрустировались камнями. Камни в казахских украшениях именуются словом тас – камень или коз – глаз. Подобное сравнение не случайно. Вставные камни осмысливались как всевидящие, стерегущие око, наделялись чудодейственной силой. У всех восточных народов камни наделялись удивительными свойствами. Так, например, считали, что бирюза укрепляет сердце, устраняет страх, дает победу над врагами. Особой популярностью пользовался сердолик, который считался камнем благоденствия и радости. Этот камень широко использовался не только для украшений, но и как оберег от сглаза. Ритуальной чистотой в представлении казахов обладало серебро. Накосные украшения подчеркивали длину и густоту волос, а звон подвесок должен был отпугивать злых духов. Накосники типа шолпы, шаш-тенге подвешивались к концам кос. В основе украшения для кос типа шашбао длинная сложного плетения цепочка, часто двойная или тройная, шнур, лента с нашитыми монетами и перламутровыми бляхами. Концы шашбао заканчивались серебряными подвесками. Шашбао крепились у основания кос и спускались по всей длине волос. Практически все ювелирные украшения декорировались узорами. Во многих орнаментах и формах нашли отражение различные пережитки древних религий, магических обрядов, тотемизма и культа природы. Некоторые животные и птицы считались священными, наделялись сакральными свойствами. К таким животным относились прежде всего баран и горный козел, поэтому в орнаменте ювелирных изделий часто встречается изображение стилизованных рогов или головы барана. Популярными узорами ювелирных изделий были также спирали, вертуны, крестовины, цветочные розетки, представляющие образ солнца, а также узоры айшик в виде луны. Такие мотивы, как бараний рог, раздвоенное копыто, верблюжий след, птичий клюв и птичье крыло, уходят в глубины скифского и сакского времени.
базируясь на многочисленных сюжетах некогда яркого искусства звериного стиля. Солярные и геометрические мотивы появились еще раньше, во всевозможных треугольниках, зигзагах, прямоугольных фигурах с отростками, солярных узорах типа вихревой розетки заметны следы первобытного искусства скотоводов 3000-летней давности. Украшения, выполненные в технике ажурной скани, преобладают в Северном, Южном Казахстане, бытуют в Центральном и Восточном Казахстане. Украшения могут быть цельнометаллические и составные. Украшения, выполненные в технике штампа и тиснения, преобладают в Центральном, Восточном, частично Северном Казахстане. Штампованные элементы украшения бытуют повсеместно. Среди их характерных признаков выделяется скульптурность формы. Изделия объемны, имеют рельефный орнамент, сложные очертания. Западно-казахстанские ювелирные изделия характеризуются геометризацией орнамента и крупномасштабностью форм. Для декора украшений часто применяются узоры и объемы в виде полусфер, конусов, цветочные розетки из тканей с зернью и черни. В Северном Казахстане среди украшений преобладают ажурные ювелирные украшения с чернью, со вставками разноцветных камней. В Центральном и Восточном Казахстане преобладают литые, штампованные, плоскостные украшения с тонким гравированным рисунком. В Южном Казахстане доминирующим техническим направлением является разноцветная эмаль. К сожалению, имена лишь немногих мастеров-ювелиров сохранила людская память. Это зергеры Рамазан, Каликбер Ошакбаев, Толибай из Уланского района, Кадырбаев Даудбай, Мухамеджанов Мустафа из Зайсанского района, Каширбай из села Курчум, Жебитай из села Катон-Карагай. Их творчество относится в основном к первой половине XX века.